Даже конкретно ведь, скорее и и вестоносами, в пределах, наверное, 4 рублей ло. А вузолам? Вузолам, конечно, вводим вузолами порядка, значит, живые весь 2,50-2,70. Колян у нас, конечно, саду на деколы, до 12 рублей. А вон на Ну, всякие, всякие. И 200 тонн, и 230. Вот. Куча меди... сохранности. Вот вот. а скрепияш, дон, Мы, я, план лови. план, если сидеть то он честный, они вроде бы, вроде бы сидишь, но куда нахальные, они куда або стены достигнутый уровень, скажем, ты и вот за три последние года у тебя приблизительно на том же уровне мы тебе оставим, мы тебе оставим. ]まあ, а хозяйство если а so... хозяйства, если мало маски хозяйство дробите нормально, то резерв я уже куда-то нужно исчерпайте Мы правда, конечно, стараемся запасы. Но, но весы, резервы не бесконечны. А медленно резерв сотни, значит, колобики расширяют. Но если честно обвести, он видит. вот сексолог частный, и индивидуальный сектор составляет порядка 4000 голов. Индивидуальный сектор. Сыпи еще соленые воды, а вы у Может быть, процентов 30, когда соленые воды имеете. Все по голове. У нас имеете, значит, ну, бывший оленевод, скажем, пенсионер, а вы имеете с каждый раз Вообще ни к чему отношения не имеете.

Не поднимается, А вот если судить на коренную ну, это, можно сказать, не заработанный доход. Да и дело не в том, дело не в пастбе, может быть, а в корыдяте, не в жертву, а в пастбище. А если судьбу обочины, запасы ягеря, вот, корыдя... Да, корыдя, да, мы уже должны отвечать за коренную обед, и все. Сейчас ответственность ответственность, ответственности материальные создают. Но во всяком случае, вот ежегодно и в воде вылосало, запасы зимних кормов уменьшать ценности. Менянут расчетные запасы всего на 6 тысяч. Расчетные запасы. А практически меня на них содержите с учетом частного поголовья где-то 16-17 тысяч. Вот судите, КМНП это почти что 3-4 раза пастбище перегружены. Но ну, если лет 10 еще содержим, и все, мы все приведем ну, в непригодный вид. И при ягоде продуктивность восстанавливается примерно за 14 лет. Мы для него были продуктивными, верим, скорость нормальная сегодня, около не даст не льво. у нас всего будми эти как миллиметра. И то бур у нас. А практически, ну, если ежегодно Школа, значит, если травлю от нее пастбище, значит, через три года очик а местности. А вот и коверден, куй его медленно сошотис. А то это невозможно, что медленно сошотис не было бы. Ну, а сегодня у нас, если мы, как они, ну, вот, скажем, лебны, тундра выйти, лебны и видедны, или везли на фотоснимок, фотоснимок, так ведь состав нас гагар вурла магарема, техника.

Кузьмин, он не несет то твой он, имеет право. Все равно ты не и та, и та, и всякие. Ручитасны, все равно ты его тасны. Все равно курасны вы нет. Да, да. Добрый день. Вася, ты веришь, как мужик, как мужик как мужик рабитанный. Но как больше лопата и кот, если это ну, жиросборник сядет, сядет сядешь метра, ведь неужели котки понимают, нянь, как будет борсянь. Ну давайте Горбачева скоро скором доме да донести, все окончит в конце концов. Ну, катя, не ведь, не очень накачайтесь, но ну, там, ну, все равно колокот Коджа носит, трактор на Неветломазе, провалить им обмыка, Пробуйте ли, вошли а, ли эти клати, да виза хотя бы. Если уже сам завалить, то давайте эскаватор варим, да эскаватор нас котдем. Через туда там еще не косуешь, да, народа Ну давайте вошли Но на на да? Да. Ты, на Но, сече, мы, но медленно, скажем, Ответственность дело... Ответственность, конечно, и в госком природа может быть в последнее время, и, но да, и штраф но штрафы, штрафы мы и влияете сами. Штрафы, да. Штраф у нас, Сужанка, я говорю, перво никуда скачь. Се во процес на не е практически абу на решите. Ми дадоа пушем ке вали методи кали не јагери во старвите. Се и наука покаозна пред. А мојте ти турун тор шублалат сеа се. Обшо од